города, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Телефон на все голоса говорит